макеты, в принципе, могут выглядеть самым разным образом, да? Ну вот некоторые из них сейчас попытаемся открыть. Русские буквы, а? Макет? Так я же с ним не работаю, я его ру. То есть он у меня в пути не участвует.

так, главную, одну картинку я стянул. Картинку одну я стянул. Мне осталось, где это вторая картинка. Сейчас я ее тоже не а то вкуще... есть. Теперь вторая картинка. Ну какая. Здесь блок. Видите, в блоке. Но для начала в любом случае нужна картинка. Это интересно, бэкграунд, если... Он же не виден здесь, есть бэкграунд. И на нем же сверху какой-то уже контент, он перекрывает. А он продолжает, получается, по-любому... Если за контентом что-то нарисованное, это тоже будет занимать место, скупание, все, ну, наружу, Yes. Да, бэкграунд, если вот, допустим, вот у вас коричневатый там какой-то бэкграунд, а если там была какая-то э -э <-с3> yes. высококачественная картинка, и поверх нее вот тут эти белые меню. Смотри, по поводу картинок, то, что ты о чем ты говоришь, называется брендинг какой да? Брендинг сайт. Теоретически, да. Во-первых, он может грузиться картинками, раз. Во-вторых, это СВГ. Его не видно, но он все равно грузит. Не, видно и прокат. И про то, что ось у нас есть пош, а вот у нас еще какие-то спойлеры. И вот это, что под подсво... mm -hmm. спойлером, его не видно. А потому что он... Все, что грузится на страничку, все тянет. Весь контент, который загружается на страничку, он забирает ресурсы, забирает скорость и все остальное. Все, что вы подключили, все, что вы загружаете через динки или через SRC, оно берет на себя время загрузки соответственно, и скорость загрузки вашего сайта. А вы потом попросите, как вы с как вы говорили, что больше Да, народ, да, по дойдем. То есть в вот, итоге, по идее, в идеале, чтобы у вас всех были более менее какие-то небольшие, но. Итак, давайте еще вот эту картинку сохраним куда-то. Так, куда-то она у сохранилась. А, вот я смарт объект переобразовал. Снова... А по факту, дизайнер должен это сделать. Но в любом случае вы должны перед собой видеть, что происходит. Последний проект, который был... На пальцах поэтому... Тут все зависит от заказчика. То есть, у человек хочет? То есть, если его устраивает, то, в принципе может вообще ничего не будет, может на пальцы То есть если главное функционал, а не красота. Итак, сохранить как? Снова сохраняем для В. А, стоп, для сохранить для Тут у меня тоже, в принципе, не интересует прозрачность. Вот есть. Сохранил. А вы нам расскажете потом, где мы можем брать картинки, чтобы он не банился углом? А я же смогу называется депозит фото там забавно депозит фото называется там тоже за деньги бесплатно. раз а вы чтобы его Google не понял, надо взять вот, посадить дизайнера который возьмет чуть-чуть поменяет размер делает светлее делает темнее вот такие приколы Поиграется с ним? тогда поисковую систему не будет говорить, что вы это где-то украли если вроде как кося что-то добавили и сложнее, то, что а можно так проверять, как, ну, как тексты проверяют, идентичность.